Всем привет, ребята, с вами Фантом. Сегодня будет необычное видео для моего канала. Мы не будем играть в игры, мы будем класть кошелек на дорогу и смотреть на реакцию людей. Видео получилось очень интересное, так что поставьте лайк на это видео и мы погнали. Мы положили текаем из города. Ну что, пацаны, сейчас смотрим. Где-то там. Первая жертва. Опа, посмотрела. Видели, короче? Спалили. Она вот Чисто. Спалили, короче. Сейчас поменяем место, наверное. Сейчас подождем, пока кто-нибудь придет. Если что, вот кошелек. Вот, сейчас. Давай, пацаны, валим. Текаем. Идут. Вон идут. Кошелек где-то вот в этой области. Спалили. давай ты пойдешь отбирать. Ты отбирать пойдешь. Иди отбирай. Все, он отобрал кошелек. Попалась хорошая пара. Сказали, просто нашли и... Пнули Типа, его. Мы Тело видели. пнули, но отдали хотя бы. Ладно, давай, мы кладем кошелек. Пойдем еще раз, смотрим дальше. Да, давай. Вот, смотрите, все честно он положил. А теперь текаем из города, мусора едут. Короче, автор этого канала сказал, что кто-то идет. Фантом. Все, тихо. Где? Где он? А там еще кто-то идет, я вижу. Возможно, тоже повернет. О, дедушка идет. О, подобрал. Он его подобрал. Короче, пацаны, вот видите вот того вот человека, он короче, прикол в том, что он сейчас типа спросил нас, это ваш кошелек, мы говорим да. И он типа спросил нас, есть ли там что-нибудь. Мы сказали, ну естественно мы знаем, что там. И сказали там монеты, и он нам, короче, проверил и отдал. Вот, не ожидали такой реакции на самом-то деле. У меня в практике, я столько раз это снимал, такой реакции вообще никогда не было. Это в первый раз. А я в первый раз снимаю, так что я тоже в первый раз. Да. Так-то. Ладно. Так, сейчас. Погодь. Сейчас пройдут люди, а то палить будут. Все, давай, пошел. Пошел, все. Все, давай. Так, пацаны, посмотрим на реакцию. Иди. Короче, там видео с ним, он нас до нас это докапывается. Что ты докапываешь? Это капец просто. Просто пипец. Ладно, отойду, чтобы меня не полили тут. Блин, детки. Ребят, подписывайтесь на канал. Не просто реакция, бомба. Он сказал, это Федя? А, я да, выдержи камеру. Выключи. Идет, короче, кто-то там, собака его, дяденька, мимо кошелька прошел. Точно видел? Кошелек там, дяденька вон. Ой, еще один идет. Он сюда повернул. Ну ладно, ждем дальше. Короче, ребят, это был мой сосед прошлый. Я переехал. Это был мой прошлый сосед, он поздоровался, меня узнал. Все, короче, снимай. На, снимай. Она посмотрела на кошелек, но не взяла его.
Там еще вроде люди шли. Не вижу их что-то. Может, повернули? Ну ладно, ждем дальше. Вот еще люди идут. Подбирают, клюнули. Давай, Федя, иди. И мой выход? Фантом идет отбирать кошелек. Маня. Сейчас он придет и расскажет, о чем был разговор. Все. Идет сюда. Ну, а мы снимаем дальше. Так, итак, следующий заход. Федя идет, кладет кошелек. Он положил и бежит. Ага, и идет сюда. Так, давайте смотреть на реакцию людей. Так, пацаны, у нас снова дальше продолжаем. Кошелек на месте. Я не знаю, видите ли вы или нет. Где-то там, короче. Вон там чел идет. Кошелек нашел? Интересно. Кошелек нашел. Кошелек. Куда? Кошелек не верни! Кошелек верни! Стой! Кошелек! Ребята, это просто какая-то жесть. Это пипец. Этот чел только что забрал мне кошелек. Пипец. Хорошо вернул, ладно. Так, это была слишком сильная погоня. Короче, за эту погоню ставьте лайк. Подпишитесь на мой канал. Если хотите новые видео, больше лайков, больше подписок, и выходит новая часть. Всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока.